Один был вот клиент на "Мерседесе", какими-то грузоперевозками, что ли, занимается. Ну, педант вот. Вообще у него все вылизано. Там на крыше вмятина вот такая вот, его не устраивает. Хотя, ну, она вот машина высокая, ее не видно вообще. Да, то есть он залез, он просмотрелся, он увидел и, ну, попросил: "Блин, пацаны, сделайте, пожалуйста". Меня, говорит, напрягает. Есть такие вот клиенты. Мы ему делали под покраску, ну, там можно было чуть подшпаклевал, и все. Нет, вот принципиально он хотел отпыдырить, что шпаклевки вообще не было на машине. Хотя машина не новая, ну, вот так вот некоторые хотят.